Здравствуйте! Вы смотрите программу «Блогеры 2.0». На фоне главной космической новости о неудачном запуске пилотируемого «Союза» с космодрома Байконур блогеры не упустили день рождения Марины Цветаевой, жившей в прошлом веке в Казахстане, и стихи которой космонавты читали на орбите в день ее рождения. Я знаю правду. Все прежние правды прочь. Не надо людям с людьми на земле бороться. Смотрите, вечер. Смотрите, уж скоро ночь. Уж ветер стелется, уже земля в росе, уж скоро звездное в небе застынет юг. И под землею скоро уснем мы все, кто на земле не давали уснуть друг другу. Прежде всего, авторы «Прииртышья» развеивают легенду о том, что в Павлодаре Анастасия Ивановна была в ссылке. Ссылку же она отбывала в деревне Пихтовка Новосибирской области. А в Павлодаре она вместе с сыном и его семьей жила постоянно с 1957 по 1959 годы. А до 1974 года очень часто приезжала в гости. Заинтересовавшись этой темой, я обратилась в Павлодарские музеи, архивы, и оказалось, что о пребывании замечательной русской писательницы в нашем городе следов практически не осталось. Разрозненные воспоминания, старая пианино Цветаевой в Музее литературы и искусства имени Бухар-Жирау и все. Но какова же была моя радость, когда я узнала, что в Павлодаре живет внук Анастасии Ивановны. Вот этот самый Гена, Геля, как звала его бабушка Анастасия, живет в Павлодаре с самого приезда в 1957 году. Работал авиатехником в Павлодарском аэропорту, сейчас на пенсии. Геннадий Васильевич и его жена Раиса Иосифовна помогли прояснить многие факты биографии Анастасии Цветаевой. Немало интересного рассказали об этой удивительной женщине. Внимательно изучив все книги Анастасии Цветаевой, они в основном автобиографические, известная в Павлодаре писательница Ольга Григорьева утвердилась в мнении о том, что самую свою известную книгу «Воспоминания» Цветаева начала писать в Павлодаре, в доме по улице Карла Маркса, 262, который неравнодушные литераторы впоследствии просили меценатов выкупить для сохранения истории, и рядом с которым начали проводить цветаевские костры. Уже 14-й Цветаевский костер прошел в Павлодаре. Вспоминали, как проводили первый костер возле старенького домика по Карла Маркса, где жила Анастасия Цветаева. Когда проводится костер, все замечают изменения погоды. Человеческий ресурс, рельсы экономики. Сетевики не просто разобрали на цитаты послания президента, они согласились, непрерывного обучения требует экономика будущего от специалистов универсальных умений. Ведь не первый год эксперты прогнозируют, что мировой рынок труда ждет масштабный кризис. Пика дефицит специалистов достигнет к 2030-му, и к этому нужно готовиться уже сегодня. Об этом не устает повторять Нурсултан Назарбаев, предлагая новые шаги минимизации события. Во-первых, одним из важных поручений стало повышение минимальной заработной платы казахстанцев в 1,5 раза с 28 до 42 тысяч тенге, что позволит увеличить зарплату 1,3 миллиона человек. Во-вторых, была обозначена важность развития малого и среднего бизнеса, а также борьбы с теневой экономикой, сокращения ее уровня на 40%. В-третьих, особый акцент был сделан на актуальность развития казахстанского производства, продвижение отечественной продукции на внутреннем рынке. На поддержку обрабатываемой промышленности и несырьевого сектора будет выделено 500 миллиардов тенге. В-четвертых, особое внимание было уделено развитию образования дошкольного, среднего и высшего звеньев. Планируется выделить 50 миллиардов тенге на строительство школ, внедрить эффективные методы и стандарты обучения. Люди могут развиваться. Многие хотят открыть свое дело. Это то, о чем говорит президент. Малый и средний бизнес должны расти количественно и качественно и составлять львиную долю бюджетных поступлений и рабочих мест. И важно понимание безопасности их капитала. И сегодня оно есть. И выделяет на поддержку немало – 50 миллиардов на строительство школ и всю остальную модернизацию. Только правильно Эльбасы заметил, что расходовать надо эффективно, а то построили 28 школ в населенных пунктах, где учиться некому, потому что все уехали в города. С умом надо расходовать, с умом. Мне понравился блок для вузов, а особенно то, что, по примеру Назарбаев университета, у нас создадут еще один, скорее всего, политехнический. И на этом у нас на сегодня все. Если вам есть что предложить нам для обсуждения в программе, пишите мне в личных сообщениях, либо оставляйте комментарии на сайте нашего канала. До встречи в эфире и в Казнете.